Далее предлагаем обзор экономических, мировых, спортивных и других новостей. И для начала озвучим актуальный курс валют. По информации Центробанка России, 1 доллар стоит сегодня 73 рубля 21 копейку. Евро остановился на отметке 85 рублей 86 копеек. Покупает сегодня американскую валюту по лучшей цене Солидбанк за 72,77. Продает по лучшей цене он же за 73 рубля 33 копейки. Самый выгодный курс покупки евро сегодня у Азиатско-Тихоокеанского банка, это 85,43. Продает по лучшей цене он же за 85 рублей 95 копеек. Президент России Владимир Путин заявил о восстановлении экономики страны, несмотря на общую нестабильную ситуацию в глобальной экономике. По итогам 7 месяцев текущего года валовой внутренний продукт вышел на докризисный уровень. Спад, вызванный эпидемией коронавируса, полностью преодолен. Индустриальный рост за январь-июль составил 4,4%. При этом обрабатывающие производства демонстрируют более высокие темпы – плюс 5,6%. Позитивное настроение бизнеса и инвесторов показывает объем вложений в основной капитал. За первое полугодие он прибавил по сравнению с прошлогодними показателями, отметил лидер государства. Отмечу, что несмотря на общую нестабильную ситуацию в глобальной экономике, сложные процессы на мировых рынках, российская экономика восстановилась. Совсем недавно мы еще говорили, в целом восстановилась. Сегодня можно уже сказать, что восстановилась. Сейчас на посткризисном этапе нужно сформировать модель устойчивого экономического развития. Сделать так, чтобы оно максимально широко охватывало отрасли и регионы России. Уверенная, позитивная экономическая динамика нужна для создания новых, хорошо оплачиваемых рабочих мест, для повышения доходов наших граждан, благополучия российских семей. И, конечно, рост экономики – это залог успешной реализации государственных планов и проектов, достижения национальных целей развития. Подчеркну, уже к 2024 году мы должны добиться значимого, заметного прогресса по всем национальным целям. Зарплата почти 3 миллионов россиян вырастет в 2022 году за счет увеличения минимального размера оплаты труда до уровня выше 13 600 рублей. Об этом сообщил премьер-министр Михаил Мишустин. Президент России Владимир Путин в декабре 2020 года подписал закон о новой методике расчета минимального размера оплаты труда и прожиточного минимума с 1 января 2021 года. Теперь они рассчитываются, исходя не из потребительской корзины, а из медианного дохода. Половина работающих получает больше этой величины, половина меньше. Закон также закрепляет требование о том, что размер оплаты труда должен быть не ниже величины прожиточного минимума трудоспособного населения в целом по Российской Федерации на очередной год. Рост цен на авиабилеты этим летом привел к росту тарифов на услуги в республике. В августе в среднем на 1,2%. Между тем, по данным Сахастата, рост цен на все товары в среднем в августе по сравнению с июлем зафиксирован на уровне 0,4%. Изменение цен на непродовольственные товары, по словам специалистов, обусловлен ростом цен на бензин. По продовольственным товарам у нас как раз-таки из-за сезонности к июлю есть немножко снижение по овощам. Это мы зафиксировали. При этом есть еще снижение по нескольким видам фруктов. А если сравнивать с уровнем прошлого года, там, конечно же, рост есть, порядка 3% отмечаем. И такая тенденция наблюдается по всем видам товаров и услуг. Наши регистраторы каждый день обходят объекты торговли, оказания услуг и фиксируют там изменения цен. Они считывают цены с прилавков, с прейскурантов и могут воспользоваться информацией, размещенной на сайтах. Все собранные данные у нас заносятся в специальное мобильное приложение и сразу направляются в Росстат. Глава Якутии провел рабочее совещание. Совещание по рассмотрению проекта инвестиционной программы республики на 2022 год. Айсан Николаев отметил, что благодаря инвестиционной программе в регионе реализуются проекты и мероприятия по ключевым направлениям социально-экономического развития: образование, здравоохранение, культуры, физической культуры и спорта, жилищно-коммунального хозяйства. В проекте инвестиционной программы Якутии на 2022 год приоритетными направлениями определены социальная сфера, сельское хозяйство, транспортный комплекс, инженерная инфраструктура и жилищное строительство. Кроме того, в
документе нашли отражение такие важнейшие направления, как обеспечение жильем детей-сирот и переселение граждан из аварийного жилищного фонда. Жители Ленска теперь смогут быстрее добраться до Мирного и Новосибирска. В зимнем расписании авиакомпании «Алроса» появится новый рейс по маршруту Новосибирск, Ленск, Новосибирск через аэропорт Мирный. Перевозить людей будут на самолетах Ан-24 и Боинг 737. Билеты можно приобрести по субсидированным тарифам за 8 тысяч рублей с вылетом из Ленска. Рейс выполняется по субботам. Более подробно ознакомиться с расписанием и приобрести билеты можно на официальном сайте авиакомпании. По данным оперативного штаба, на 22 сентября выявлено 179 новых случаев коронавирусной инфекции. В том числе в городе Якутске 116 случаев, в Мегино-Кангаласском районе 9, в Сунтарском районе 5. По 4 случая зафиксировано в Алданском, Амгинском, Нерюнгринском и Татинском районах. Еще в 19 районах от 1 до 3 выявленных случаев заболевания COVID-19. Продолжаем тему. Резкое изменение климата и понижение температуры становится испытанием для любого организма, а риск подхватить грипп весной и осенью увеличивается в разы. О профилактике заболевания расскажет Саргалана Неустроева. В межсезонье врачи действительно фиксируют увеличение потока больных. Касается это не только амбулаторных клиник, но и стационаров. Например, в детской инфекционной больнице сейчас на лечении находится 40 пациентов. Количество койко-мест пришлось значительно сократить для оснащения красных зон. Однако медики отмечают, с приходом коронавирусной инфекции количество больных ОРВИ и гриппом сократилось. Связано это с постоянным соблюдением санитарных требований. С приходом коронавирусной инфекции мы все научились защищаться, поэтому вот мы видим, идет снижение тоже острых респираторных инфекций, да, простудных заболеваний, попросту говоря. И это тоже влияет, конечно. Дети стали вот с соблюдением карантинных мероприятий, и количество, конечно, снизилось, потому что вот у нас до этого лежало больше детей, чем сейчас. Между тем, образовательные учреждения города Якутска начинают закрывать классы на карантины. К счастью, система удаленного обучения уже налажена, поэтому детям не придется наверстывать упущенные темы школьной программы. Сейчас все силы школьных администраций пущены на недопущение закрытия оставшихся классов. В нашей школе обучается 1049 детей. На данный момент по ОРВИ и ОРЗ закрыто 6 классов. Меры принимаются усиленные. Во-первых, это утренний фильтр. Дети все проходят через тепловизор. Измеряется температура. Если у ребенка признаки недомогания или температура, немедленно отправляется домой. Рекомендуется масочный режим. На сегодняшний день 55% заболеваемости регистрируются в Якутске. При этом 66% зараженных – дети до 14 лет. Самой эффективной же профилактикой вирусных заболеваний была и остается вакцинация. Управление Роспотребнадзора призывает жителей республики получить прививку от гриппа и ковид. В связи с тем, что при сочетанной заболеваемости данными двумя инфекциями повышается риск развития тяжелых случаев и летальных исходов. К эпидсезону 21-22 прививкой против гриппа планируется привить 60% от общего населения. В группе риска 75%. На сегодняшний день прививку от гриппа получили более 27 тысяч человек. Из них около 17 тысяч взрослых. Саргалана Неустроева, Артем Алексеев, Семен Семенов, Якутск. В Якутии в год рождаются более 100 детей на раннем сроке. С 2018 года такие малыши имеют возможность получить квалифицированную помощь в одном месте. Отделение катамнеза при новом перинатальном центре – единственная на Дальнем Востоке самостоятельная служба, а не просто кабинет, где снижают инвалидизацию детей, рожденных с экстремально низким весом от 500 граммов. Ульяна Шагина провела один день с неонатологами. Двухлетняя Кира наблюдается в центре с самого рождения. Она родилась на 28-й неделе с весом 750 граммов. Благодаря врачам, а также постоянной реабилитации в отделении малышка уже бегает.
врачи от Бога, можно сказать, потому что таких маленьких детей выхаживать, это в первую очередь надо иметь такую силу, терпение. И поддерживает маму в первую очередь, потому что это психологически тоже очень тяжело, физически тяжело. И помощь врачей, поддержка, это тоже очень важно. Лечебная физкультура для недоношенных детей – обязательная составляющая. В раннем возрасте физического отставания от своих сверстников не избежать. А при помощи массажа и упражнений укрепляются мышцы. Ребенок становится подвижнее. Учим переворачиваться, сидеть, ползать, ну и ходить. Занимаемся от 7 до 10 процедур, смотря как ребенок справится. Кроме ЛФК, здесь же можно пройти УЗИ сердца, головного мозга и внутренних органов. С 2019 года вакцинируют малышей специальным препаратом Синагис, которое в разы сократило заражение РСВ инфекцией, вызывающей пневмонию. Вакцинацию поливизумабом, препаратом Синагис, получают дети с патологией дыхательной системы. Это с бронхолегочной дисплазией, дети, которые родились менее 1,5 килограмм, у которых еще не совсем развиты легкие для того, чтобы защищать от как раз-таки этой инфекции. Во время пандемии, чтобы не упустить время, освоили дистанционную консультацию при помощи облачной поликлиники. То есть мы даже дистанционно показывали специальный кукла-манекен, если закупили, на которой показывали, как делать упражнения, как проводить мамочке самой массаж, как мамочке проводить самой ЛФК. Ну, простейшие элементы ЛФК. Для того, чтобы не упустить время, для того, чтобы не пропустить реабилитационный потенциал ребенка. Отделение не стоит на месте, а растет и развивается. Так, в ближайших планах открыть здесь школу матери, чтобы помимо реабилитации детей проводить семинары для мамочек по грудному вскармливанию, питанию и другим важным вопросам, которые индивидуальны для каждого торопышки, как любя их обычно называют доктора. Ульяна Шагина, Григорий Николаев, Якутск. Исследователи из СВФУ начали работу над созданием регистра и биобанка генофонда народов Арктики. Предполагается, что при работе над проектом выявят новые патогенные мутации, определят нозологические формы моногенных наследственных болезней на территории северо-востока России и Арктики, их распространенность на 100 тысяч человек и причины высокого накопления в популяции, а также проведут сравнения с данными по России и в мире. Помимо создания регистра и биобанка, также будут разработаны и внедрены программы регионального скрининга на 7 наиболее часто встречаемых генетических заболеваний. Программу могут поддержать в рамках научно-образовательного центра «Север. Территория устойчивого развития», который создают в Якутии. Тем временем изобретение молодых якутских ученых собрало более 500 заявок в интернете. При этом на данный момент ребята пока лишь ожидают ответа на свою заявку на патент по проекту «Ксенобокс». Мы уже рассказывали об этом проекте ранее. Напомню, группа якутских ученых, резидентов технопарка Якутия, открыли необычный способ утилизации пластика. Исследователи обнаружили, что личинки жуков из семейства чернотелки, а также большой восковой моли способны переваривать полистирол. Как утверждают ученые, конечная цель исследований – получить раствор, способный растворять пластик. Данная разработка еще не существует нигде в мире, она является уникальной, то есть мы к ней только идем, и если мы будем первыми, то это будет крупным достижением не только для Республики Саха-Якутия, но и для России и мира в целом. Сегодня наша съемочная группа находится в историко-краеведческом музее Улаханской средней школы имени Андрея Ивановича Притузова. Недавно музей пополнился новыми экспонатами, среди которых ярма со шлеей для быка и топор якутского кузнеца. С нами на прямой связи наш корреспондент Юлия Михайлова. Юлия, приветствую, передаю слово. Здравствуйте. Мы сегодня находимся в Улаханском краеведческом музее, историко-краеведческом музее, который школы имени Притузова. И сегодня мы будем говорить о новых экспонатах, которыми пополнился этот школьный музей. Между прочим, музей просто замечательный. История этого музея просто уникальная. И сегодня нам в этом поможет наш спикер. Здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, в каком году был организован музей? Так, наш школьный краеведческий музей организован в 1975 году. Организаторами явились основатель нашего музея Авакумов Николай Семенович, учитель географии, директор школы Николай Егорович Соловьев. И в 70-е годы сбор экспонатов начали под руководством
заслуженного работника народного хозяйства республики, старшего учителя Савина Гаврила Федоровича. С 1978 года по сей день работаю я этим музеем руководителем. И в данное время являюсь педагогом доп. Образования по музейному делу. Скажите, вот ваш музей недавно пополнился новыми экспонатами. Давайте расскажем о них поподробнее. Вот что это за деревянная такая конструкция? Для кого она? Для чего? Эта деревянная конструкция называется ярмо, бычье для быка, так, со шеей. Так, оказывается, имеет свою давнюю историю. Вот этот экспонат нам подарил наш выпускник Бапосов Сергей Петрович. А история поведал старожил нашего наследия Егор Николаевич Герасимов. Оказывается, во время войны колхозники колхоза Карла Маркса участвовали в зимних перевозках грузов, продовольствия Аллах-Юн. Так, обеспечивали, участвовали в обеспечении продовольствием золотоносных приисков. И чтобы, зимой они ездили на конях, и чтобы летом дать отдохнуть коням, так, вместо коней, конные грабли, запрягали быков. Поэтому этот ярмо с шлею, оказывается. И во время войны этот 10-летний Гоша Герасимов сидел на быке, а на грабле сидел Лукин Петр Петрович, ветеран труда, кавалер ордена, знак почета. Скажите, а из какого дерева? Как вы думаете? Видимо, лиственница. Березы делает. Усиление делали из металла. Из металла. И кожаная шлея, чтобы маневрировать. Конные грабли должны быть очень маневренными. И таким образом они за лето давали коням, которые использовались в дальних перевозках, они за лето пущены были в пастбище. Это первый экспонат. Так, следующий экспонат. Этим летом в местности над Покровском, Ермолаева Анна Юрьевна нашла во время поиска грибов, нашла этот экспонат. Это изделие якутских кузнецов, топор и приспособление для чистки коры дерева, которые интересные экспонаты, представляющие собой определенный интерес. А самые главные экспонаты, это наши, это не новые, а раньше у нас были, но про историю этих предметов мы имели смутное, потому что еще 20 лет назад нам представил житель нашего наследия, Гаврил Прокопьевич Пантелеймонович Терентьев, он все принес. А мы думали, это приспособление для чистки зимнее время шерсти кожи. Оказывается, это боевое оружие. Боевое оружие называется якутский палаш. И совсем недавно, в прошлом году, он представил нам второй экспонат. Это уже совсем другое. Смотрите, 44 сантиметра длины, очень хорошо сохранился. Почему я это уверенно говорю? Потому что в нашем музее побывал он такой остренький. Доктор исторических наук Борисов Ариан Афанасьевич. А какого века примерно эти это палаши? Примерно где-то, это точно я не могу сказать, но примерно времен Кыргызчины, где-то 14-17 век. Так. Скажите, пожалуйста, эти орудия, которые принадлежали якутскому кузнецу, возможно, это тоже примерно какой век? Это может попозже, может быть. Или где-то 19 век. А эта шлея, смотрите, она тоже оформлена, именно изделие, здесь тоже поработал ведь кузнец. Конечно, сделано из березы, но кузнец тоже работает. Но обратите внимание налево. Там у нас еще один экспонат интересный. Два экспоната, которые, так сказать, тоже показывают
так сказать, особенность якутских лемехов. Перед вами два лемеха. Этот мы нашли где-то 4 года назад. Так, и этот лемех находился в нашем уже с самого начала. Вот это якутское изделие. Из 2 полос сделано в одно целое, вот этот лемех. И края вот усилены. Вот. Вот. А этот лемех, это заводское изготовление, с цельной литой. Вот. Значит, мы предполагаем, что якутские кузнецы вот именно вот по таким, так сказать, моделям вот делают свои лемехи. Вот. И самое интересное в том, что это две полосы, они сделаны единой, вот этот сам, ну, по-современному сварили. Как, тогда сварки не было. Вот, а как им это удалось? Вот как это им удалось, это их, так сказать, мастерство показывает. И вот лемеха, вот такой очень долгое время пользовались. Особенно в нашем наследии мы где-то больше 12 нашли во время туристических походов, поисково-исследовательской работы. Вот. Таким образом, в нашем наследии достаточно широкое распространение получили вот это именно земледелие. Для этого мы сделали целая экспедиция «Орудие земледелия». Там находится вот в нашем, ну, там есть. Скажите, пожалуйста, а вот здесь вот, смотрите, у вас находятся кости шерстистого носорога. Это тоже так, это находки? Найден там местности вот в деревнях, где Мачадов этот самый раскопал вот древнюю стоянку. Вот этот экспонат нам представил наш выпускник Борисов Иван, когда он проходил там практику. Вот. А это череп медведя. Вот. Вот добытый вот якутскими охотниками вот, при помощи вот таких орудий, вот этот ствол кремниевой винтовки, так, дульнозарядные так, ружья и пальмы. Вот. Вот такими пальмами они добывали. Вот у нас имеется 2 пальмы, которые совершенно отличаются друг с другом. Вот. То есть они выполнены в разное время, видимо? В разное время, наверное. Вот этот пальма принадлежала Бопосову Петру Петровичу. Вот. И у него отличительная черта в том, что у него есть вот этот ножны вот, деревянные вот, для удобства, вот, ну, для переезда, дальних переездов. Вот, здесь заключают, чтобы ну, не пораниться. А что за деревянная, скажите, вот эта конструкция, это что? Это называется чаркан. Это для горностаева они ставили вот этот чаркан. Вот. Так. И здесь есть, еще есть так, переделочное ружье. Вот. После гражданской войны вот, Тульский завод из оставшихся винтовок Мощина вот, переделывали вот, дробовики. Вот. Вот сюда вывинчивали, вот сюда винчивали вот этот Вячеслав Николаевич. Калибра от 24 до 32 калибра. Ну, это уже ближе к нашему времени. Это уже ближе к... Дорогие друзья, ну, музей просто уникальный, действительно, очень много экспонатов, которые показывают историю нашего края и непосредственно вот этих мест, где мы сейчас и находимся. Поблагодарим Вячеслава Николаевича. Большое, огромное спасибо вам за очень интересную беседу. Ну, а мы прощаемся с вами и приглашаем посетить непременно этот музей. Благодарю, Юлия. Напомню, с нами на связи была наша коллега Юлия Михайлова. Она рассказала о новых экспонатах в музее Улаханской школы. К другим темам. В Северо-Восточном федеральном университете усилили меры безопасности после трагедии в Перми. Служба безопасности университета провела внеплановые проверки во всех объектах кампуса и контрольно-пропускных пунктах. Кроме этого, охранные структуры провели работу точек экстренного вызова, которые прямиком выводят на связь с Росгвардией. Отмечено, что в прошлом году университет получил дополнительные средства на обновление системы видеонаблюдения. Сейчас внутри учебных корпусов установлено более 1500 видеокамер, а по периметру зданий – 150.
Тем временем в Перми объявлен траур по погибшим в результате стрельбы, устроенной накануне злоумышленником в университете. Жертвами нападения стали 6 человек, ранены более 20. Подробности рассказывает Сергей Берец. С вечера понедельника студенты, преподаватели и сотрудники Пермского университета, а также жители города несут цветы к народному мемориалу, который стихийно возник в кампусе учебного заведения. Люди зажигают лампады и свечи в память о жертвах злоумышленника, убившего 6 человек и ранившего более 20. Занятия в университете отменены до конца недели. Власти пообещали выплатить компенсации семьям погибших и пострадавшим. Очевидцы рассказали о пережитом кошмаре. Он стреляет. Мы стоим в курилке. И как только мы поняли, что он стреляет по нам, мы начали забегать, как стадо овец, как я уже говорила. Он как пастух нас загонял просто в эту проходную. Вот. И все, и мы бежали. Выстрел слышим, поворачиваемся в 20 метрах от нас. Вооруженный человек с дробовиком идет, стреляет. Мы в разные стороны разбежались. Никого из наших не задело. Дальше мы сидели на 3-м этаже, то ли на 1-м, то ли на 2-м, как будто бы что-то тяжелое носили постоянно. То об стену, то об пол бросали это. И так в протяжении 5 минут. Потом лаборанты в страхе забегали и закрывали. Как сообщил Следственный комитет, возбудивший уголовное дело по факту стрельбы в университете, личность нападавшего установлена. Он был ранен при задержании и находится в больнице в тяжелом состоянии. Обезвредили предполагаемого преступника полицейские Владимир Макаров и Константин Калинин. Забежав в здание на 1-й этаж, увидел, как вооруженный молодой человек спускается по лестницам. Окрикнув, я ему «бросай», после чего молодой человек направил оружие на меня и произвел выстрел, после чего я применил огнестрельное оружие. Пермские и другие российские издания приводят имя вероятного убийцы – Тимур Бекмансуров. В своих аккаунтах в социальных сетях он написал, что оружие приобрел на законных основаниях. Там же он выступил с угрозами. По словам одних людей, знавших стрелявшего, молодой человек был замкнутым и необщительным. Другие говорили о его вспыльчивости. Кто-то упомянул о его симпатии к нацизму. Накануне вечером в ходе мониторинга социальных сетей полицейскими был выявлен комментарий о том, что во дворе одной из столичных школ мужчина демонстрирует предмет, внешне схожий с огнестрельным оружием. В образовательное учреждение незамедлительно был направлен наряд. Полицейские задержали 17-летнего уроженца Якутска. Предварительно установлено, что во дворе школы он увидел 2 школьников, запускающих петарды. В ходе разговора с ними произошла словесная перепалка, в результате чего молодой человек достал пистолет для страйкбола. Испугавшись оружия, школьники убежали. В настоящее время проводится проверка для установления всех обстоятельств произошедшего. Стоит отметить, что информация об инциденте от родителей или педагогов образовательного учреждения в полицию не поступала. 18-летний студент погиб в результате дорожно-транспортного происшествия, которое произошло минувшей ночью на Намском тракте в столице республики. Около 2 часов ночи водитель автомобиля Subaru Forester, двигаясь со стороны Тулагина, наехал на столб уличного освещения. От удара машина съехала с проезжей части и перевернулась. Пассажир, находившийся на заднем сиденье, от полученных травм скончался на месте. Водители и еще 2 пассажиров получили различные травмы. Один из пострадавших находится в тяжелом состоянии. У водителя выявили алкогольное опьянение. По его словам, в какой-то момент он просто уснул за рулем автомобиля. Право управления транспортным средством молодой человек получил в апреле этого года. В настоящее время он задержан. Переходим к мировым новостям. Когда сюрприз не в радость, взрывное устройство, замаскированное под подарок, было приведено в действие на празднование дня рождения владельца одного из баров мексиканского города Саламанка. Погибли 2 человека, многие ранены. Подробности у Артема Сторонова. 2 человека погибли в воскресенье в результате взрыва бомбы в одном из баров города Саламанка в центральной части Мексики, расположенного примерно в 300 километрах к северо-западу от Мехико. По данным полиции, инцидент произошел в ходе празднования дня рождения владельца заведения. Неизвестные на мотоцикле оставили возле двери коробку, замаскированную под подарок. Когда владелец и менеджер бара вышли, чтобы открыть сверток, произошел взрыв. Оба погибли. Также сообщается о многих пострадавших. Они были госпитализированы в близлежащие больницы. Местные жители потрясены случившимся.
Здесь очень опасно. Теперь мы не сможем посещать такие заведения, потому что нам страшно. Ощущение беззащитности просто запредельное. Власти должны что-то сделать, чтобы мы могли жить в мире. Мы обеспокоены, но нам приходится покидать дом. Мы не можем все время сидеть взаперти. Мы должны продолжать жить как можно более нормальной жизнью. По возможности, нужно избегать опасных районов. Кто именно совершил нападение и каковы были их мотивы, пока неизвестно. Власти продолжают изучать все обстоятельства случившегося. Потоки раскаленной лавы из вулкана в национальном парке Кумбры-Вьеха на юге острова Ла-Пальма Канарского архипелага уничтожили уже свыше сотни построек и в ближайшее время могут достигнуть океана. Подробности в следующем сюжете. Канарские острова безопасны для посещения, а извержение вулкана на Ла-Пальме – это потрясающее шоу. Об этом в понедельник заявила министр туризма Испании Рейес Морота. Она добавила, что никаких ограничений для путешествий на архипелаг и внутри него вводиться не будет. По данным местных властей, языки лавы, толщина которых достигает 8 метров, стали причиной эвакуации порядка 6 тысяч жителей и уничтожили уже свыше сотни построек. Сообщений о погибших или пострадавших не поступало. На кадрах, снятых местными телеканалами, видно, как раскаленная порода выжигает все на своем пути. Около 500 туристов были вынуждены покинуть Ла-Пальму. Часть из них переехали на соседний остров Тенерифе, остальные решили вернуться домой. Это было ужасно. Мы почувствовали подземные толчки. Это началось около 6:30 утра, и потом извержение продолжалось весь день. Позже хозяйка дома, где мы жили, подошла к нам и сказала: «Вы должны паковать все свои вещи и быстро уезжать». Потом мы попытались купить билеты домой, и мы рады, что наконец-то улетаем. Первое за полвека извержение на Канарских островах началось в воскресенье 19 сентября и все еще находится в активной фазе. Вулкан в национальном парке Кумбры-Вьеха на юге Ла-Пальмы продолжает выбрасывать вверх потоки лавы высотой несколько сотен метров. Местные власти надеются, что им не придется больше никого эвакуировать. Однако в ближайшее время потоки раскаленной породы могут достичь океана, что грозит взрывами, образованием облака токсичных газов и заметным падением видимости в регионе. Спецборд МЧС России доставит в Лаос около 30 тысяч доз отечественной вакцины от коронавируса «Спутник Лайт» в качестве гуманитарной помощи. Инициатором такого транша было руководительство Лаоса. Именно оно попросило у российских властей партию препарата от COVID-19. В российском правительстве просьбу властей Лаоса поддержали. Отметим, что власти Лаоса 16 сентября продлили ограничительные меры по борьбе с ковидом до 30 сентября. Такое решение принято, поскольку число случаев заболевания COVID-19 в стране продолжает расти. В Париже прошла экологическая акция. На один день гости и жители французской столицы отказались от автомобилей. Обычно загруженные дороги оказались в распоряжении пешеходов и велосипедистов, а основные магистрали полиция выставляла ограждения. Проехать мог только общественный транспорт и машины экстренных служб. Многие горожане и туристы отправились на Елисейские поля, чтобы посмотреть на Триумфальную арку, ставшую на время арт-объектом с ракурса, который обычно доступен только водителям. Поля, чтобы посмотреть на... Великобритания переживает дефицит углекислого газа, что может привести к исчезновению из магазинов мясных продуктов и газированных напитков. Но решение проблемы все же есть, расскажет Андрей Санников. Миллионы британцев рискуют во время традиционного рождественского ужина остаться без главного блюда – индейки. Причина – продовольственной проблемы в дефиците СО2, который возник из-за роста цен на газ. Дело в том, что диоксид углерода используют для оглушения животных перед убоем. И что еще важнее, его применяют для сохранения свежести продуктов. Если производство углекислого газа не будет возобновлено, это обернется проблемой на Рождество, потому что СО2 используется для продления срока хранения. Когда вы кладете индейку в пакет, вы выкачиваете воздух, а закачиваете углекислый газ. Это предотвращает размножение микроорганизмов. Конечно, мы не сможем произвести миллионы и миллионы индеек за неделю до Рождества. Требуется несколько недель, поэтому если углекислый газ не появится, это будет катастрофой.
Дефицит СО2 может серьезно сказаться на всей мясоперерабатывающей промышленности, так что с магазинных полок могут исчезнуть говядина и гуси. Из меню придется исключить и многие газированные напитки, включая джин-тоник и пиво. Их производители тоже остались без углекислого газа. Но все же надежда избежать продуктового кризиса, причем довольно быстро, все же есть. Во вторник британские власти заключили сделку с американской компанией, которая возобновит работу 2 своих заводов по производству удобрений на севере Англии. В качестве побочного продукта они вырабатывают как раз необходимый СО2, но предприятия были вынуждены приостановить работу из-за роста цен на энергоносители. Экспедицию по поиску и спасению животных завершает отряд поисково-спасательной группы России. Всего в республику прибыло 6 ветеринаров, биологов, спасателей и охотоведов. О том, как прошла экспедиция группы, расскажет Саргалана Неустроева. Сейчас я нахожусь на базе поисково-спасательного отряда России в составе 6 человек. Всего в Якутии группа пробыла 3 недели и успела побывать в Горном районе, а также в Нерингре, где часть отряда искала пропавшего медвежонка. К сожалению, найти его не удалось, но отряд также успел помочь жителям сел Бяскёль, Кюрелях и Бердигистях. Накануне группа оказала гуманитарную адресную помощь. Подробнее обо всем этом и результатах экспедиции нам расскажет руководитель отряда Сергей. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, в целом, какие выводы по поездке, удалось ли спасти животных и каковы были ваши ожидания и оправдались ли они? Ожидания оправдались вполне, да. Мы приехали, действительно помогли. Основная часть работы у нас легла на сельскохозяйственных животных, КРС в основном, лошади. Рассчитывали немножко на другое, рассчитывали на спасение диких животных, но таковых обнаружено не было. То есть мы действительно занимались поиском, летали в тайге, искали на сгоревших участках тайги. Животные ушли, слава богу, надеемся, все у них хорошо, все живы. Поэтому занимались непосредственно адресной помощью фермерам. Лечили коровок, лошадок, собачек. В том числе в Горном районе отрабатывали поиск несколько стадов местных КРС. Нашли с помощью квадрокоптера. Также здесь уже непосредственно недалеко от Якутска искали. Тоже нашли лошадок уже. И оказание гуманитарной помощи адресную развезли в Горном районе ветеринарам, адресно им отдали. Часть гуманитарной помощи мы оставили в департаменте ветеринарии, а часть оставили здесь фермерам. Ну, соответственно, в Министерство экологии тоже часть ушла ребятам. Были в Бизонарии, занимались подсчетом популяции бизонов. У нас такая совместная с Минэкологией была группа на выезде. Провели хорошо. Я считаю, что операция удалась. Мы действительно помогали, лечили. Да, она получилась немножко другая, чем мы рассчитывали. То есть это больше такие домашние животные. Но в целом, да, все прошло хорошо. Ну, чем отряд займется после Якутии? Какие планы на будущее? Дальше работать. Мы уже с Якутией, скажем так, связались тесными узами. И есть общие наработки на следующий год, даже, может быть, в этом году. То есть отряд дальше будет существовать, он будет работать. Это был пилотный проект, он показал, что он живой, что он может дальше развиваться. Это интересно и как местным, действительно интересно, ну, как бы люди благодарили, потому что действительно помогали. И интересно нам, потому что у нас цель спасение животных. Спасибо. Ну, также хотелось бы добавить, что отряд работал в тесном сотрудничестве с Министерством природы Республики Саха-Якутия и Департаментом ветеринарии по республике. Ну, а к этому часу у меня все. Продолжим тему животного мира. В московском зоопарке впервые поселились муравьеды, занесенные в Красную книгу. Как уточняется, в зоосаде появилось 2 особи. Первым из Германии прибыл самец Панчо, а позже приехала самка Лола из Бельгии. В зоопарке рассказали, что Панчо уже можно увидеть в павильоне «Дом приматов», который расположен на новой территории.
Перейдем к новостям культуры. Программа «Пушкинская карта» направлена на популяризацию культуры среди молодых людей в возрасте от 14 до 22 лет. С 1 сентября 13 миллионов граждан России могут получить Пушкинскую карту, на балансе которой будет 3000 рублей. Эти деньги можно потратить только в учреждениях культуры, музеях и театрах. В Якутии в настоящее время к федеральному проекту присоединилось 5 учреждений. Чтобы получить Пушкинскую карту в электронном виде, молодые люди должны создать учетную запись на портале госуслуг, скачать на гаджет приложение «Госуслуги Культура» и с его помощью выпустить виртуальную карту. На ней уже будет доступно 3000 рублей. Анна Альфир из Якутска, подавшая заявку на ежегодный литературный конкурс имени Корнея Чуковского, попала в список номинантов. Анна Альфир отправила на конкурс свое произведение «Миссия. Спасти землю», которое будет претендовать на победу в номинации «Лучшее произведение в прозе для детей в возрасте от 8 до 12 лет». Всего в лонглист попали 54 участника. Среди них жители городов России, а также Мюнхена и Бостона. Организаторы обработали около 680 заявок. Помимо Москвы, больше всего их прислали из Иркутской области и Краснодарского края. В состав жюри вошли известные литературные деятели. Российский поэт, драматург и детский писатель Андрей Усачев, российская поэтесса, автор книг для детей Марина Бородицкая, российская детская писательница Галина Дядина, российский поэт и прозаик для детей Сергей Махотин, а также литератор, лауреат Государственной премии Российской Федерации по литературе Григорий Кружков. В северной столице страны состоялась презентация логотипа 86-го чемпионата мира по хоккею, который пройдет в Санкт-Петербурге в 2023 году. Логотип чемпионата мира создан на основе образа, использованного в картине «Спортсмены» великого русского художника Казимира Малевича, и выполнен в стилистике супрематизма, одного из наиболее влиятельных направлений абстрактного искусства 20 века. Напомним, чемпионат мира пройдет в Петербурге в мае 2023 года. Молодежный же чемпионат мира состоится в том же году и пройдет в Омске и Новосибирске с декабря 2022 по начало января 2023 года. Подобные масштабные мероприятия, конечно, будут спонсировать развитие хоккея в стране. Вообще я хочу сказать, что большое спасибо Совету, Конгрессу, то, что нам доверено провести в один год чемпионат мира, главный чемпионат мира, молодежный чемпионат мира. Молодежный чемпионат мира, который пройдет в Омске, в Новосибирске, там тоже построены будут 2 новейших проекта. Представляете, какой импульс президент нам дал своим решением и совет для развития нашего хоккея. На территории детского сада «Энергетик» в Нерюнгри появилась новая спортивная площадка. В середине сентября состоялось ее торжественное открытие. Ирина Кичигина побывала на новом объекте и готова рассказать подробности прямо сейчас. Ирина, приветствую, передаю тебе слово. Здравствуй, Надежда. Спортплощадка была установлена в рекордно короткие сроки, всего за 2 месяца. Теперь воспитанники детского сада «Энергетик» в теплое время года смогут заниматься волейболом, баскетболом, пионерболом, а в зимний период площадка будет переоборудована в хоккейный корт. О том, какие усилия были приложены к тому, чтобы эта спортивная площадка была установлена, нам расскажет заведующая детского сада Елена Папина. Елена, здравствуйте. Почему вообще возникла такая необходимость в этой площадке? По проекту в здании детского сада не предусмотрен спортивный зал. Он переоборудован из спальной комнаты. Поэтому детям не хватает места для двигательной активности. И в ноябре прошлого года возникла идея установки и приобретения спортивной площадки. Нами было приобретено мягкое покрытие и сама площадка. Идея с кортом возникла в январе этого года. Уже мы докупали корт, и устанавливали эту площадку уже в июне-июле этого года. Как реализовывался этот проект? Вначале мы закупили все оборудование. Нам в этом помогли индивидуальный предприниматель Булгаков Олег Игоревич и общество с ограниченной ответственностью Ветсантехпром. Они очень нам помогли, большой вклад внесли. Они занимались непосредственно закупкой самой площадки и установкой площадки на территории детского сада.
Когда началась установка площадки? Установка площадки начиналась в июне месяце, закончилась в июле, и сейчас она полноценно функционирует. А что-то дополнительно закуплено? Там сетки, вот такое оборудование? Нами закуплены ворота футбольные, баскетбольные, сетки. Также будет волейбольная сетка, волейбольные стойки. Спасибо, Елена. Малыши уже опробовали многофункциональную площадку, но нам остается присоединиться к их радости. Надежда? Благодарю, Ирина. Напомню, с нами на прямой связи из Нерюнгри была наша коллега Ирина Кичигина. Точный прогноз погоды можно сделать лишь за несколько дней до определенной даты, так говорят синоптики. Но все же пытаются предсказать, какой будет грядущая зима. У горожан инструментов для точных прогнозов нет, но есть народные приметы. По ним тоже можно предсказать погоду. Ожидать ли холодов или рассчитывать на теплую зиму, пыталась выяснить Олеся Васева. Приближение зимы первыми чувствуют жители Большой Якутии. Пока на юге республики наслаждаются осенним золотом листвы, на севере фотографируют первый снег. Жители Татинского, Верхнеколымского и Чурапчинского улусов уже похвастались пушистыми сугробами. Но какой будет эта зима, предсказывать не берутся. Синоптики делают первые, пока неуверенные прогнозы. Будут ли морозы или зима порадуют теплой погодой? В этом российские синоптики разошлись. Специалисты гидрометцентра, Центрального ОГМС и Центра погоды ФОБУС дают разные прогнозы. Ждут как и сильных морозов из-за влияния антициклонов, так и аномального тепла. Пока синоптики спорят, горожане пытаются предсказывать погоду по народным приметам, но тоже далеко не заглядывают. Красный закат – это к холоду. Перепад атмосферного давления – это к дождю. Наверное, по заходу солнца. Вот только вот это я могу предсказать. Какой заход? Низко солнце, высоко, какого цвета? Только вот так. Звездное чистое небо – это хорошей ясной погоде. Знаю, что тоже вот небо, когда чистое, тоже что на период, на какой-то дни тоже будет стоять хорошая погода. Но есть приметы, по которым определяли характер зимы еще на Руси. Например, хороший урожай лесных даров, ягод, грибов обещают суровую. А затяжной и холодной говорит и листва на деревьях. Если к декабрю она еще частично не опала, жди морозов. Лето сухое, жаркое, зима малоснежная, морозная. Последнюю примету проверим скоро. Лето в Якутии не баловало осадками, а вот в октябре, с которого начинается похолодание, их будет много. Среднемесячная температура воздуха в Ленском и Мирнинском районах ожидается от -3 до -7 градусов, что около, а местами на 1 градус выше средних многолетних значений. Месячное количество осадков составит больше среднего многолетнего количества. Снег ожидается в большинстве дней месяца. Предсказывать погоду нелегко, но якутянам в этом отношении проще. Они всегда готовы к морозам. Какими бы прогнозы ни были, в отношении Якутии российские синоптики чаще обходятся общими фразами и обещают привычную для региона погоду. Олеся Васева, Карина Лопатина, телеканал «Алмазный край». Дни астрономической смены сезонов во все времена отмечаются в разных странах мира. 22 сентября наступает день осеннего равноденствия. В это время Солнце меняет свое положение и мигрирует из северного полушария в южное, пересекая экватор. Именно поэтому в первом полушарии начинается астрономическая осень, а во втором – весна. С того момента, как Солнце совершит переход, световой день начнет сокращаться и достигнет своего максимума 22 декабря. После этой даты все случится в обратном направлении вплоть до 22 марта, дня весеннего равноденствия. Народные приметы нередко предсказывают погодные данные, однако точными данными синоптиков им не приходится конкурировать. Так, в Алдане сегодня солнечно. Температура воздуха составляет плюс 18 градусов. Вечером плюс 12, ночью плюс 8. Ветер чуть более 4,5 метров в секунду. В Нерюнгри плюс 16 градусов. Ветер около 4 метров в секунду. Вечером столбик термометра покажет плюс 9, ночью плюс 3. В Ленске сегодня дожди и плюс 4. Такая температура воздуха сохранится до вечера. Ночью плюс 1. Ветер от 3 до 6 метров в секунду. В Мирном плюс 6.
порывы ветра будут достигать почти 9 метров в секунду. Вечером ожидается +5, а ночью температура воздуха составит +1 градус. И в столице республики сегодня солнечно. В Якутске днем 14 градусов со знаком плюс. Ночью столбики термометра опустятся до +1. Ветер от 3 до 6 метров в секунду. Давление составляет 755 миллиметров ртутного столба. К этому часу пока все. Наши корреспонденты продолжают следить за развитием событий. До встречи в следующих выпусках.